Здравствуйте, уважаемые подписчики и все те, кто впервые зашел на мой канал. Сегодня я получила очередную свою посылку с сайта iHerb и хочу познакомить вас с ее содержимым. Первое, с чего я хочу начать, это НАК или N-ацетилцистеин. Это аптечный препарат АЦЦ. Это средство, назначаемое при кашле, которое способствует быстрому отхождению мокроты. Такое его назначение в основном в аптеке. Но ацетилцистеин обладает и другими полезными свойствами. Он является предшественником глутатиона, то есть из него образуется глутатион, который вырабатывается и находится в каждой клеточке нашего организма. Он способен выводить токсины, тяжелые металлы, свободные радикалы, которые могут повредить клетки и ткани организма, и он очень важен для иммунитета. Если его не хватает, человек очень плохо выздоравливает и легко заболевает. К нему цепляются разнообразные инфекции, с которыми ему тяжело справиться. Глутатион нужен нашим клеткам иммунной защиты в момент острого воспаления от инфекции. Без достаточного количества глутатиона не будет хорошей работы лейкоцитов, наших белых кровяных телец, которые борются с разнообразными вирусами и бактериями. Поэтому при простуде, чтобы поддержать уровень глутатиона, можно принимать вот такую добавку НАК, N-ацетилцистеин. По стоимости он дешевле, чем глутатион, но он является, как я уже говорила, предшественником глутатиона. Кроме того, НАК уменьшает образование биопленок в дыхательных путях. Биопленки – это множество микроорганизмов, погруженных в слизь, которая называется матрикс. Бактерия, живущая внутри этой слизи, то есть внутри биопленок, проявляет значительно более высокую устойчивость к антибиотикам и другим лекарственным препаратам, где-то приблизительно до 1000 раз большую устойчивость к этим лекарствам, антибиотикам и другим. И это, естественно, очень затрудняет борьбу с инфекцией. Недавние исследования подтвердили, что НАК, N-ацетилцистеин, разрушает биопленки и уменьшает количество живых бактерий, живущих в них. Естественно, это логично и понятно, что раз он способствует разжижению мокроты, то значит он и разрушает слизь, в которой живут микробы, и до них легче добираются антибиотики и другие антисептики, которые человек принимает для лечения своей болезни. Доза действующего вещества здесь 1000 мг. Вот у меня есть мой ацетилцистеин, здесь доза 600 мг, и здесь в 2 раза меньшее количество капсул. Как принимать, здесь написано, сколько раз принимать, тоже все есть на упаковке и в описании добавки. Ссылочку на препарат я оставлю внизу в инфобоксе. Следующая добавка, которую я приобрела, это красный ферментированный рис. 150 вегетарианских капсул в упаковке. Попросили меня приобрести 2 упаковки такой добавки. Красный дрожжевой рис – это природный продукт, работающий по тому же самому принципу, что и фармацевтические препараты для снижения холестерина. Но он является натуральным продуктом, в отличие от синтетических препаратов, фармацевтических. Содержит данная добавка алифатические карбоновые кислоты, растительные масла и антиоксиданты, которые позволяют наладить обмен веществ и избавиться от вредного холестерина.
Также добавка способствует очищению организма от шлаков и токсинов, стимулирует работу органов желудочно-кишечного тракта, дает чувство насыщения. В зернах красного риса есть витамины группы В, витамины А, Е и ПП, а также минеральные вещества, такие как медь, железо, йод, калий, кальций, цинк, марганец, хром, фосфор и другие. По новым исследованиям было обнаружено, что красный дрожжевой рис имеет значение при хроническом воспалении, а также при ожирении, при гипертонии и при проблемах с сахаром в крови, при повышенном сахаре. Выполняя функции природного антибиотика, красный дрожжевой рис также является и пробиотиком. Результат действия можно проверить, проконтролировать через 3 месяца, повторно сдав анализ на холестерин. Этот анализ является обязательным, и поэтому сдать его можно бесплатно. Естественно, через своего семейного врача, по назначению врача. О том, как снижать холестерин, у меня есть отдельное, я считаю, очень хорошее видео, потому что оно учитывает не только снижение холестерина, но и поддержку организма в целых при снижении холестерина и при употреблении красного дрожжевого риса. Мы знаем, что статины уменьшает количество коэнзима Q10, и поэтому было бы полезно использовать вместе с красным дрожжевым рисом также коэнзим Q10. Естественно, что холестерин в меньшей мере увеличивается от нашей диеты, от потребления сливочного масла, например, или мяса, но он образуется в большей мере, это зависит от работы печени. И поэтому также будет полезно принимать добавки и для печени. Как раз в этом видео, которое я уже упоминала, рассказано, что будет полезным принимать вместе с красным дрожжевым рисом. Какие добавки еще будут полезны и поддерживать будут его влияние, усиливать его влияние и поддерживать здоровье организма. Там в том видео есть также и второй способ снижения холестерина. Один с помощью красного дрожжевого риса, второй с помощью стиролов, тоже с природных соединений, оба способа. Ссылочку на это видео я оставлю вверху. В этом видео вы увидите во всплывающем окне. Следующая добавка, которую я приобрела в этой корзине, большая упаковка, потому что здесь чистый порошок, глицин от бренда Now Foods. Здесь почти полкилограмма порошка, а если точнее, то 454 грамма. Глицин – это аминокислота, которая широко используется организмом для различных целей. Он необходим для выработки того же глутатиона. Повторяю, что глутатион – это антиоксидант, влияющий на все системы организма, на иммунную, нервную, желудочно-кишечную систему, а также легкие. Также глутатион влияет и на нашу ДНК, где содержится информация о генетическом коде. Влияет он и на уровень креатинина. Это показатель деятельности наших почек, насколько хорошо и правильно они работают. Также он влияет на желчь, на гемоглобин и на количество белков в организме. Кроме того, он способствует отложению гликогена, создавая таким образом больше глюкозы для выработки энергии. Гликоген
у нас откладывается в печени. Глицин также играет роль успокаивающего нейромедиатора в мозгу, обеспечивая передачу нервных импульсов. Кроме того, он необходим для поддержания нормальных фаз сна. Препараты с глицином могут назначаться при следующих состояниях: при снижении работоспособности, при ухудшении внимания и памяти. Повышенное нервное напряжение, возбудимость и раздражительность также являются причинами, по которым назначают глицин. Нарушенный сон, проблемы с засыпанием и пробуждением, и при бессоннице. Вот такая всеобъемлющая добавка для многих направлений, и в первую очередь для нервной системы и для глутатиона, и для общего здоровья организма. Это добавка в порошке. Все добавки в порошке являются более выгодными в материальном плане по сравнению с добавками в капсулах. 3 грамма здесь в одной порции, и здесь 151 порция. Нужно употреблять по 3/4 чайной ложки за 1 прием. Вот такая хорошая добавочка. И последнее, о чем я хочу рассказать, это органический бальзам для губ. Я такой приобретала уже и о нем рассказывала, от бренда Sierra Best. Здесь все натуральные ингредиенты и очень хороший состав, приятный для губ, недорогой, и поэтому часто просят его заказать. Здесь есть и черная вишня, и масло какао, и кокосовое масло, и крем, и грейпфрут, и много-много других полезных ингредиентов. И стоимость невысокая. Данный органический бальзам гранатовый. На этом заканчиваю свое видео. Данный код вы можете применять в своих корзинах для того, чтобы получить скидку. 10% от стоимости всей корзины будет скидка для новых покупателей, то есть для тех, кто впервые делает заказ, и 5% для тех, кто заказывает не первый раз. Я вам буду очень благодарна за применение этого кода. Он стимулирует меня на создание новых познавательных и полезных видео. Подписывайтесь на канал. Если видео вам понравилось, ставьте пальцы вверх, делитесь с ним со своими друзьями, а в комментариях пишите, что из продуктов, которыми я сегодня вас познакомила, вы применяете и каковы ваши результаты приема. До свидания, будьте здоровыми и счастливыми!